Всем добрый день. У нас прогулочка сегодня по парку. Вот. Ну, короче, сейчас 9 метров в секунду, даже чуть больше, до 10. Ветер юго-восточный. Посмотрим, что у нас парк сегодня собой представляет. Ну вот сразу уже наткнулись на клен. Нужно кому-то сообщить, упало дерево. А кому? Вот. Здесь интересную такую штучку сделали, я ее не видел раньше. Вешаем здесь замочки, кто на свадьбу женится. Идем дальше. Да. Надо дяде Коле в Зеленхоз позвонить. Дядя Коля точно знает, к кому обратиться. Ну, такие вот дела. Прямо сейчас я, наверное, и позвоню. Зайду где-нибудь в затишек. Вот. Шел только что через центральный рынок. Люди метут листву, а она ветром обратно. Они опять метут, а она ветром обратно. Ой, блин, все здесь валяется. Да. Водичку пустили. Подойду ближе. Красивый такой фонтанчик. Симпатяшный. И ветки туда либо ветром, либо кто-то положил. Не достать сейчас. Ну, в принципе, состояние парка сейчас в данный момент вообще ништяк. Одно дерево — это вообще не показатель. 4-й день дует сумасшедший ветер. Вот. Так что, ну, идем дальше, смотрим. Сейчас пока просто покажу, что здесь творится. Людей почти нету. Ну, то, что здесь... Ну, то до завтрашнего. Завтра очень большой праздник. Ну, как бы очень большой. Просто фестиваль красок. Начал дуть ветерок. Веночки. Это, как мы понимаем, братская могила. Вот. Ну, я думаю, все будет нормально. Дерево до завтрашнего праздника уберут. Я сейчас позвоню. Вон веточка какая-то улетела. Завалила. Такой стенд интересный какой-то. Сейчас посмотрим, какой. Не забудь хрипни. Прикольно. Так, ну, в принципе, вот такой вот парк сегодня. Так что вот такие вот дела. Сейчас посмотрим в бассейне, как дела. Не налетели ли веточки. Не, все хорошо. Все хорошо, все нормально. Ну что, ребятки, всем пока. Побежал я дальше по своим делам. Покеда.